Меня зовут Лавриненко Максим Александрович. Я начальник караула нашей 54-й пожарно виртуальной частины Миста Пятихатки. Моя работа связана с тушением пожаров и спасением людей на них. Я вам сейчас вкратце скажу о том, что надо делать и что не надо делать. И немного вам ну, расскажу про свою работу. В первую очередь уже вы растете, вы немножко начали. Тоса, чуть -чуть шустрее, то чуть-чуть шустрее, кто чуть медленнее. Но уже начинаете иногда делать какие-то познания в жизни. То есть кто-то из вас уже пытался спички поджигать, кто-то где-то пытался какую-то шкоду сделать, там. Где-то может у дедушки с бабушкой, когда костер полили, пытались палочки поджигать где-то. Так вот огонь он может быть и добрым и злым. Добрым он когда бывает тогда, когда мы его уважаем и относимся к нему на вы. То есть соблюдаем правила необходимые, то есть мы им не балуемся. Если мы его развели, то он в печке, допустим, на газовой комфорте. И мы к нему не подносим то, что он может скушать в виде бумажки, там еще чего-нибудь, куска ткани там, или игрушки. Когда мы только это поднесли, это все начинает огонь кушать, и он становится злым и плохим. То есть все чувствовали, как он так сразу, за ручку или за это, как подходишь к нему близко, аж обжигает. Так тепло становится, по-моему, жарко-жарко, и руку надо отдернуть. Все так, ну по крайней мере, многие уже пробовали, где возле батареи проходили, где-то возле костра. Ходили? Ходили. Кто-то там дома возле с мамой, с папой, когда там болили костеры. Вы видели, как только огонь что-то даешь ему, что он кушает съесть, винкушает, но только вы начинаете у него пытаться это отобрать, он начинает злиться, начинает больше и больше становиться. Быстро-быстро растет. Так вот, чтобы этого не было, баловаться нельзя. Если вы увидели там дым или еще, сразу зовите маму на помощь, не надо прятаться в уголок это, маму, папу, дедушку, бабушку, любого взрослого человека, зовите на помощь, не бойтесь. Тогда вас быстро выведут и все, что там, не дай бог, случилось, как говорится, исправят. Поняли? Огонь а любит уважение, то есть если мы к нему с уважением как к дедушке, к бабушке, к маме с папой, там, к старшим людям, так и огонь. К нему с уважением, он с уважением. Только мы ошиблись, сделали что-то не так, и он сразу начинает злиться. Он может тогда очень быстро стать большим, злым, и он быстро все-таки кушает. То есть то, что будет рядом с нами, он быстро-быстро съест. А если мы не успеем его обуздать, то он может и съесть и нас. И при пожаре надо звонить пожарную охрану. Телефон 101, то есть 101, то есть 101. Ну а сейчас я вам покажу одежду пожарного, в том, что мы выезжаем на пожары, работаем. Да, спички нельзя брать тоже. Спички детям не игрушка. Это еще помню, нам рассказывали наши учителя, когда мы, воспитатели, когда мы в садик ходили. Дедушки с бабушками нам рассказывали, взрослым, что спички не игрушка, что мы должны быть аккуратны с этим. И еще так, ну так как мы не только пожарные, но мы уже и пожарно ритуальные подростки, то есть пожарные спасатели, незнакомым предметам тоже относитесь с осторожностью. Незнакомые предметы, вот вы не знаете, что это за предмет, в руки лучше не брать. Так же самое, как незнакомое животное, его лучше не гладить. Потому что оно может укусить, царапнуть, и потом вы заболеете. А также сами к воде не подходите. Особенно ставки, озерца, речки, на море то же самое. К воде сами без родителей не подходите. Чтобы вы не нахлебались в водички и потом тоже не попали в больницу. То, что вы еще не умеете многое делать. Лучше, если вы хотите это попробовать, то обязательно с мамой или папой. То есть кто вам расскажет, покажет, объяснит, как это правильно сделать. А сами не пытайтесь узнать, как зажигаются спички. Это боевая одежда пожарная. То есть в том, что мы выезжаем на пожары. Поезд пожарного, на котором находится пожарный топор. Сейчас покажу вам. Каска. Ну это радиостанция. И фонарик. Ну, так как я начальник караула. Моя задача керовать особовым складом, то есть личным составом, который работает на пожаре. Ну и фонарик это чтобы мы могли светить, найти человека в задымленном помещении, там, при работе на улице в темное время суток. Ну и радиостанция для того, вот эта вот штучка, чтобы мы могли говорить. Ну, то есть я мог давать команды своим пожарным и связаться при необходимости с пунктом связи. У меня с этой стороны Нет. краги. То есть такие рукавицы, в которых я работаю на пожаре. Они... Такие. Чтобы ожог не получить. Да, ну не только ожог, чтобы руку не поранить. Все они одеваются пожарными и мы работаем в них. Этот карабин специально рассчитан на то, чтобы мы проводили как самоспасание, то есть мы по веревке можем спуститься со второго этажа, с третьего, также и спасать людей, то есть мы фиксируем спасательную веревку тут и можем опускать человека, допустим, с четвертого, с третьего этажа. А вот этот вот топор у нас пожарный. Для работы, вот когда мы работаем, бывает, надо разбить окно, чтобы проникнуть в помещение, чтобы с крыши не свалиться. То есть в шифер вот этим вот крючком мы можем держаться за крышу. То есть использовать его как ручку. То есть зацепился и там, допустим, подтягиваешь рукав или перемещаешь лестницу или веревку спасательную.